Всем привет, это новый клип. Если будет много лайков, то я наберу следующий клип. Этот клип уже начинается. Всем привет. Посреди неба плавали птицы наводные, и они одели к себе обратно на родину. На родину, обратно на родину. На родину, на родину, на родину. Они прилетели к себе на родину, обыскали все, их никто не обокрал. Лишь бы весь разрушен драконами, титанами, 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 драконами. Титанами, драконами, титанами, драконами, титанами, драконами, титанами, драконами. Титанами, драконами, титанами, драконами. Титанами, драконами, титанами, драконами, титанами, драконами. А грузинский свой, бабу. Чито, гурито, скажи. Не обращайте на этого дурака внимания. Это новый клип. Да.